La exposición va a estar dividida en dos momentos. El primer momento es de afirmaciones y el segundo momento es específicamente señalar problemas y peligros. Мое выступление будет поделено на две части. Первое содержит некие утверждения, а второе посвящено выявлению определенных возможных проблем и рисков, э, существующих в этой картине. Bien, entonces comienzo con las afirmaciones. Начну с утверждений. El esquizoanálisis no es uno, no es un modelo. Шизоанализ не един, это не какая-то одна модель. Esto no quita que no contenga en sí varios modelos provisorios. Por ejemplo, modelos del inconsciente, modelos del deseo, modelos semióticos, pero también modelos económicos. La característica sobresaliente de estos es que son siempre pasibles de ser puestos en cuestión. Félix Guattari decía en 1978 que el principal principio del esquizoanálisis es que sospecha de cualquier idea de principio, en el sentido de que sospecha de un principio normativo, abstraído de experimentaciones concretas reales. Это не означает, что шизоанализ не содержит в себе некие промежуточные модели. Это могут быть модели бессознательного, модели желания, семиотические модели и экономические модели в том числе. Важнейшей характеристикой этих моделей состоит в том, что их всегда можно поставить под вопрос. Гваттари в 1978 году утверждал, что основной принцип шизоанализа состоит в том, что он с подозрением относится к идее любого принципа в значении нормативного принципа, выведенного как абстракция из конкретных экспериментов, которые происходят в реальном мире. El esquizoanálisis, o sea, la obra de Deleuze-Guattari, sus aliados y aliadas, es más bien un intento de metamodelización. Esto es un intento de poder leer e intervenir sobre modelos, sean estos modelos teóricos, prácticos, idiosincráticos, etc. En algunos casos es posible hacer injertos de otros modelos, hacer cruces entre un código y otro, entre una lengua y otra, entre una técnica psicoanalítica y una técnica psicodramática, entre ciencia y arte, etc. Шизоанализ, как детище Делеза и Гваттари, а также их союзников и союзниц, это скорее попытка метамоделизации, то есть попытка получить способ прочитать определенные модели и взаимодействовать с ними, будь то теоретические, практические, идиосинкратические модели и так далее. В некоторых случаях мы можем проводить трансплантацию элементов других моделей, делать сочленения и перекрещивать определенные различные коды, определенные различные языки, различные психоаналитические и психодраматические техники, науку и искусство и так далее. Se habrá notado que hablar de el esquizoanálisis no implica que, repito, el esquizoanálisis sea una cosa única, ¿no? Hay un problema nocional a veces en el vicio verbal, ¿no? Si digo el árbol, entiendo que es un árbol, ¿no? Si digo que es el esquizoanálisis, puedo entender que hay uno solo. Pero insisto con eso. Вы, вероятно, заметили, и я хочу еще раз подчеркнуть, что говорить о психоанализе с большой буквы, с психоанализе с определенным артиклем, не означает постулировать наличие единого психоанализа. Тут важно, чтобы понятийная ошибка не возникала по чисто лингвистическим причинам. Bien. El ejercicio de metamodelización no se hace desde otra teoría o desde otro modelo que estaría escondido. Tampoco se hace a partir de la nada, como si uno fuera neutral y leyera modelos neutralmente. Se hace principalmente desde criterios ético-políticos sensibles que siempre pueden ser puestos en cuestión. Метамоделизация не производится с опорой на какую-то другую теорию или другую модель, которая спрятана от наших глаз. Оно также не выводится из пустоты, как будто бы мы исходили из позиции нейтральности. Прежде всего,
она производится, следуя чувствительным критериям, которые всегда могут ставиться под вопрос. Como dijo Félix Guattari en 1977, es el análisis de la situación el que señalará las prioridades. Esto quiere decir que no operamos al modo deductivista, no es un análisis teórico el que señala las prioridades para la práctica, no están las prioridades en la teoría, después en la práctica, pero tampoco al modo inductivista, no es tampoco la situación en sí la que señala las prioridades, la situación sin análisis, ¿no? Lo importante es el análisis de la situación, cuyas categorías propias específicas y singulares son la materia viva de cualquier esquizoanálisis. Как утверждал Феликс Гуттари в 1977 году, именно анализ ситуации указывает нам на приоритеты. То есть мы не действуем дедуктивно, мы не устанавливаем практические приоритеты благодаря теоретическому анализу, но мы действуем и индуктивно, то есть ситуация сама по себе тоже не указывает нам на приоритеты. Важно, что мы проводим анализ ситуации, категории самого этого анализа в своей конкретике и в своей уникальности являются живым веществом любого шизоаналитического процесса. Bien. Alexander, voy a ir salteando algunos puntos del Sí, texto. sí, Bien. no pasa nada. Voy Okay. siguiendo. El esquizoanálisis, les propongo que el esquizoanálisis no es un marco teórico. Un marco está cerrado en los cuatro lados, como el marco de un cuadro, ¿sí? El marco de una foto, el marco de un cuadro. El esquizoanálisis no está cerrado en sus cuatro lados, con lo cual no sería un marco teórico, sino que les propongo pensarlo como un arco teórico práctico. Un arco, ¿sí? Un arco está abierto, un arco tiene esta forma, está abierto en la base, está abierto en la conexión con la tierra, con la situación, ¿sí? Un arco está abierto en sus lados, está conectado a la tierra, y de ahí que sea una propuesta crítica y abierta. Я предлагаю метафорически рассматривать шизоанализ не как теоретическую рамку. У рамки 4 стороны, и она закрыта, но как скорее арку, которая коренится в земле, исходит из земли и никогда ее не покидает, а это значит, что всегда остается открытой для того, чтобы поставить ее под вопрос. Se ha dicho antes que los libros Capitalismo y Esquizofrenia, los dos tomos de Capitalismo y Esquizofrenia, pueden verse como el marco teórico del esquizoanálisis, que es lo que suele suceder, se los ve como marco teórico, pero también se lo puede ver, esos dos tomos y el resto de la obra de Alessio Guattari, se lo puede ver como la puesta en juego, la puesta en acto del arco teórico práctico. ¿Cuál es la diferencia? Son muchas. En el último caso, si estos libros no son un marco teórico, sino una puesta en juego, una puesta en acto de cómo procede un esquizoanálisis, en este caso se puede proceder como se procedió en los libros, ¿no? Por ejemplo, se analizan paralogismos, creencias, presupuestos, códigos, se estudia la formulación de ciertos problemas con los que nos las vemos, se contrapropone alternativas varias y variables frente a esos problemas, se formulan de otro modo los mismos, se establecen alianzas aberrantes pero productivas, operativas. Por ejemplo, esto lo hacen Deleuze y Guattari con el psicoanálisis tradicional freudiano, kleiniano, lacaniano, lo hacen con la antropología estructural, lo hacen con la semiología estructural, con la biología tradicional, con el sistema capitalista bajo sus distintas formas. Pero esos libros ya son un ejercicio de esquizoanálisis, no son un marco teórico. Sí.
Предполагается часто, что фундаментальные работы, такие как, например, «Два тома Гваттари «Капитализма и шизофрении», можно представить как теоретическую рамку шизоанализа. Однако я предполагаю, что это как раз скорее арка, теоретическая арка шизоанализа, при помощи которого он как бы выводится на сцену. В чем разница? Разница на самом деле во многом. В последнем случае, если это арка, то мы можем действовать так, как действуют авторы этих книг, а именно анализировать паралогизмы, верования, э, автоматически существующие представления, коды, изучать формулировку определенных проблем, с которыми мы сталкиваемся при анализе всех этих сущностей, предлагать альтернативы различные и различные подходы для их анализа, реформулировать их, создавать некие «ненормальные» в кавычках, но на самом деле подходящие нам с оперативной точки зрения подходы и так далее. Например, мы можем это делать с традиционным фройдо-лакановско-клинианским психоанализом, с структурной антропологией, с структурной семиологией, традиционной биологией и капиталистической системой в ее самых различных формах и с другими системами. Ujú. Entonces, hacer esquizoanálisis no será repetir lo que ya dijeron Deleuze y Guattari o estar de acuerdo en todo con ellos, sino hacer algo como lo que ellos hicieron, repetir su gesto creador, eh, no repetir la letra muerta de lo que ya pensaron ellos, sino repetir el gesto creador. Ahora, И intentar actuar como ellos, una cosita, intentar actuar como ellos eh, requiere de que manejemos bien sus propuestas, requiere de que entendamos sus conceptos y manejemos bien sus propuestas. Primero. в случае, если мы воспринимаем это как арку, мы не повторяем концепты Делеза и Гваттари, мы повторяем скорее их творческий порыв. Мы не следуем просто за тем, что они написали, но идем за ними в этом творческом порыве, при этом исходя, принимая и понимая важность их многочисленных и глубоких прозрений. Bien, paso ahora a la parte de los problemas, peligros, riesgos. Теперь я перейду к части, где перечисляю существующие проблемы, опасности, риски и так далее. Cuando pensamos en el potencial heurístico de la obra esquizoanalítica, podemos encontrar rápidamente un problema que podríamos denominar así, el rechazo de la técnica. ¿Es esta Когда, una, ¿Es esta una herencia del estructuralismo francés, especialmente el lacaniano? если мы думаем об эвристическом потенциале шизоаналитических работ, мы можем сразу столкнуться с важной проблемой, которую можно обозначить как отказ от техники. Является ли это своего рода наследием французского структурализма, особенно лакановского? Ujú. Sin duda, no se trata solo de eso, solo de una herencia del estructuralismo, ¿no? Aunque esta herencia exista. No se puede resolver esto apelando a una técnica, creando una técnica o un paquete de técnicas definido. Si es que por ello entendemos que el modelo esquizoanalítico de intervención quedaría entonces fijado y estabilizado. Нет, речь не идет только об этом наследии, хотя наследие это неоспоримо. Мы не можем решить возникающую проблему, обращаясь к определенной технике или создавая определенную технику, если под техникой мы понимаем э, шизоаналитическую модель действия, которая будет восприниматься как зафиксированная и стабилизированная. Sobre este problema, algunas propuestas que les propongo. El esquizoanálisis, como Guattari dijo en más de una oportunidad a fines de los años 80, no rechaza utilizar técnicas, no está en contra de toda técnica o de utilizar técnicas, sino rechaza detenerlas y definirlas de una vez y por todas.
я предлагаю вам несколько решений этой проблемы. Шизоанализ, как заявлял сам Гваттари многократно в конце 80-х годов, не отказывается от использования техник, отказывается он лишь от восприятия их как статичных, определенных раз и навсегда. De ese modo, la propuesta de metamodelización, transdisciplina, que él nos trae, nos fuerza a conocer distintas técnicas de otros campos teórico-prácticos y contrabandearlas. No se trata de usar técnicas psicoanalíticas para ser psicoanalista o usar técnicas cognitivo-conductuales para ser un cognitivo-conductual, sino de usar herramientas para después quemar las herramientas usadas. Таким образом, подход метамоделизации, который мы предлагаем, трансдисциплинарный подход, разумеется, требует узнать, требует знакомства с определенными техниками из других теорико-практических областей и их присвоения. Речь не идет об использовании психоаналитических техник для того, чтобы превратиться в психоаналитика, или когнитивно-поведенческих для того, чтобы превратиться в когнитивно-поведенческого психолога. Нет, мы используем инструменты для того, чтобы их потом сжечь. Se puede detectar el fantasma para denunciarlo y pulverizarlo, detectar las trampas del deseo del otro, detectar el Edipo para mostrar lo que tiene de absurdo, ¿sí? Y de sociohistórico, ¿sí? No tardar 20 años para eso. Basta ver cómo procede el mismo Guattari cuando habla de sus pacientes. Jean-Baptiste, en el libro que se llama Micropolítica, Cartografías del Deseo, que coescribió con Sueli Rolnik, o cuando Guattari habla de su paciente, de una cantante a quien fallece su madre y pierde la voz, que como lo cuenta en el libro Cartografías Esquizoanalíticas, o lo que hacen en el Deleuze y Guattari en su libro sobre Kafka, lo que hacen con Kafka y la obra de Kafka. Мы можем выявить, например, призрака для того, чтобы изгнать его и обратить в пыль. Мы можем выявить ловушки в желании другого, выявить Эдипа для того, чтобы показать его нелепые черты, и для этого не понадобится целых 20 лет, и также проанализировать его с историко-политической и моральной точки зрения. Достаточно посмотреть на то, как действует сам Гваттари, когда он рассказывает о своей работе со своим пациентом Жаном Баптистом в книге «Микрополитика. Картография желания», которую он написал вместе с Суэлли Ронлик, или с другим пациентом, певцом, женщиной-певцом, чья мать погибла, в книге «Шизоаналитическая картография», или посмотреть на то, как действует Делез в его книге, посвященной Францу Кафке. Ya que el esquizoanálisis no cuenta con un modo de aplicación, es esperable que suceda una y otra vez lo siguiente. Algunos colegas psicólogos que utilizan la obra de Deleuze y Guattari en la clínica sienten que tienen menos esquemas conceptuales para organizar o pensar o seguir lo que sucede en la clínica. Y esto puede generar la sensación de estar en desventaja frente a quienes cuentan con un esquema fijo y claro de conceptos, preceptos, principios y técnicas universales. Pero, sí. И поскольку мы сказали, что в шизоанализе нет единой модели и единого способа применения, вполне возможно, что очень часто произойдет и очень часто происходит следующее. Многие коллеги-психоаналитики чувствуют нехватку концептуальных схем, фиксированных концептуальных схем, которые помогли бы им организовать свою работу и использовать их в ситуации работы в клинике. В результате у них может возникать ощущение, что они проигрывают своим коллегам, у которых есть такая фиксированная и четкая система, состоящая из принципов, предпосылок и универсальных техник. Pero es uno de los riesgos que hay que correr si se quiere apostar a practicar una ciencia menor o una ciencia nómada. Siempre nos las veremos con quienes pueden ejercer una ciencia mayor o ciencia real, en el sentido de ciencia de la realeza, del imperio, ¿sí? No real de la realidad, sino
royal, sans royal, la realeza. Eh, Siempre nos la veremos con quienes ejercen una ciencia mayor y cuentan con esa capacidad para estriar y codificar la realidad. Но мы должны пойти на этот риск, если мы хотим заниматься малой наукой, наукой кочевников. В любом случае мы всегда... Jorge, o livro você tem qual? Perdón? Sim, sim. Мы будем... Claro. Pardon. Qual? Мы всегда будем находиться... Если мы хотим заниматься такой наукой кочевников, мы всегда будем находиться в положении... Нам всегда будет казаться, что у нас перед нами есть некое преимущество у тех, кто хотели бы заниматься большой, крупной наукой, тем, что называется science royale, то есть наукой королевской. También se corre el riesgo de parecer, cuando alguien ve de afuera lo que uno hace trabajando de manera transdisciplinaria, se corre el riesgo de parecer que se trata de un cualquierismo o un espontaneísmo donde todo es posible, ¿no? Como si cualquier intervención diera igual o pareciera igual de válida. Y esto no es así en absoluto, o si es así, no lo es por aplicar rigurosamente las propuestas de la metamodelización guattariana. El esquizoanálisis está abierto a asociaciones e intervenciones impredecibles que pueden parecer aberrantes o estúpidas para quien juzgue con malicia desde afuera, pero lo importante no es realizar las intervenciones porque es lo que un esquizoanálisis debe hacer, sino que lo impredecible e indómito que sucede sea verdaderamente deseante, verdaderamente conectivo, operativo, que mueva algo, sea pragmatista incluso. Мы также рискуем, что можем показаться стороннему наблюдателю кем-то, кто может быть обвинен в спонтанном подходе, в таком что-угодничестве, в подходе, при котором все возможно. Однако, как будто бы, что бы мы ни делали, это не имеет никакого значения, потому что любая техника одинаково ценна. Но это абсолютно не так. И если это так, то это потому, что такой специалист не следует принципам гутарианского метамоделизации гутарианской правильно. Шизоанализ открыт ассоциациям и непредсказуемым ходам в ходе клинической практики, которые могут показаться ненормальными или даже глупыми стороннему недоброжелательному наблюдателю. Но важно осуществлять такие интервенции, не потому, что это то, что должен делать шизоаналитик, а потому, что мы должны действовать непредсказуемо, и для того, чтобы то, к чему мы пришли, было желаемым, помогало выстраивать связи, имело оперативную ценность и помогало двигаться вперед. En función de lo dicho, pensemos lo siguiente. En el caso raro de que una persona conozca a estos autores, una persona conozca a Deleuze y Guattari, y demande un esquizoanálisis clínico, ¿qué sería más esquizoanalítico? ¿Intervenir de modo antiedípico, si es justo lo que se espera? ¿O hacerlo de otro modo y traer a colación otras herramientas y otros autores, que sería justamente más deleuziano y guattariano? En el caso de que quien demande un esquizoanálisis clínico espere una intervención disruptiva, distinta a cualquier intervención psicológica, psicoanalítica anteriormente vivida, ¿sería esquizoanalítico actuar eso, hacer una intervención disruptiva cuando lo que espera la persona es disruptivo? Учитывая вышесказанное, представим себе следующую ситуацию. Допустим, человек знаком с произведением перечисленных авторов и пришел к шизоаналитику. Что было бы более шизоаналитичным? Производить интервенции с точки зрения антиэдипа, то есть так, как этого ожидает наш пациент, или делать это по-другому, применяя другие инструменты и подходы других авторов.
В случае тех, кто требует от нас шизоанализа, они ожидают прорывного и иного подхода любому, нежели все, что они переживали у других психоаналитиков. Будет ли шизоаналитично следовать их желаниям? Эти вопросы я вам предоставляю для того, чтобы вы над ними подумали. Existe también el peligro de ontificar o reificar el lado equivocado del arco esquizoanalítico. Dicho de otro modo, no todo aquello de lo que habla el esquizoanálisis es experimentable por una persona. Y esto se explica por el hecho de que gran parte de tal arco habla de procesos más allá de los estratos que nos constituyen a nosotros, nosotras, a nuestras conciencias, a nuestras percepciones. Por ejemplo, el plano de inmanencia, la máquina abstracta, el diagrama, son todos conceptos que podríamos denominar ontológicos. Aunque es posible, aun cuando sea posible en alguna situación anómala, muy anómala, experimentar algo de ese nivel ontológico, siempre es algo, nunca todo ese nivel ontológico. Uno no experimenta todo el plano de inmanencia, nos rebasa. Nuestra vida no sucede, nuestra vida personal, entre comillas, no sucede allí, sino en un nivel experimental y sensible constituido mayormente por estratos, además de códigos, flujos, territorios, fugas. Si confundimos estos niveles, confundimos demasiado. Еще один риск, который существует, это подход к нашей шизоаналитической арке не с той стороны. Не все то, о чем мы говорим в рамках шизоанализа, может быть действительно испытано конкретным человеком. Это объясняется тем, что большая часть нашей арки заключает в себе процессы, которые выходят за границы тех страт, из которых мы состоим, и из которых состоит наше сознание и наши ощущения обычные, будь то план имманентности, абстрактная машина, диаграммы и так далее. Все эти подходы, которые могут, и концепции, которые могут быть названы онтологическими. Даже если возможно в какой-то очень аномальной, ненормальной ситуации испытать нечто, находящееся на этом онтологическом уровне, и это всегда будет нечто, не все. Наша жизнь не происходит на этом уровне, она происходит на экспериментальном и чувственном уровне, который в основном состоит из страт, а также из кодов, потоков и территорий и побегов. Если мы путаем эти уровни, мы слишком запутываемся, мы уходим слишком далеко. Bien, quedan 2 puntos y ya termino. Осталось всего 2 пункта, и я заканчиваю. Una tentación habitual es incurrir en una universalización de algunos conceptos esquizoanalíticos o la universalización de algunos aspectos de esos conceptos. No me refiero a que se lo haga a propósito o a conciencia, pero por ejemplo, uno puede creer que siempre el deseo es liberador, o creer que siempre hay que desorganizar, o creer que querer morir, intentar suicidarse, por ejemplo, puede ser siempre una afirmación de una potencia vital, cuando en realidad no se podría englobar las distintas maneras de querer terminar con la propia vida bajo una única concepción. Los conceptos siempre están tentados de generalizar, mientras que la tarea clínica con el padecimiento es de desgeneralizar, poner en cuestión los conceptos generales, que aunque sean conceptos que amamos, no tomarlos como principios. Существует еще такой соблазн, который состоит в универсализации определенных шизоаналитических понятий или в универсализации некоторых их аспектов. И я не имею в виду, что это делается специально. Например, мы можем вообразить, что желание – это всегда нечто освобождающее. Мы можем считать, что дезорганизация – это всегда хорошо, или считать, что хотеть умереть, пытаться совершить самоубийство – это всегда выражение жизненной силы, когда на самом деле нельзя сводить все способы, различные способы и причины желать покончить жизнь самоубийством в рамках одной концепции. Концепты всегда
обладают потенциалом к этой опасной генерализации, но наша работа как клинических специалистов как раз состоит в дегенерализации, в постоянном постановке концептов под вопрос и не использовании их в качестве принципов. Y por último, voy a señalar que otro riesgo es copiar de Deleuze y Guattari justo lo que hoy en día es una marca de época instituida en los modos de subjetivación sociohistóricos de este capitalismo mundial actual. Por ejemplo, favorecer el cambio permanente per se, como hacen hoy los empresarios y coaches actuales, ¿no? Creer que siempre hay que cambiar, o estar rápidamente en desacuerdo con la manera en la que cualquier otra persona formula las cosas. Si hablamos de lo que hacían Deleuze y Guattari, quizás el problema es copiar eso, ¿no? Estar rápidamente en desacuerdo. Y esto es una lógica que vivimos cotidianamente en las redes sociales actuales, donde la acusación e impugnación hater de lo que dice o hace otra persona ya está lista de antemano, encubriendo una lógica fascista del pensamiento único, como si dijera, solo lo que yo pienso o lo que a mí me agrada está bien, tú eres un idiota. ¿No? Hoy en día quizás lo esquizoanalítico sea prestar más atención, pensarlo mejor, ser más prudentes, buscar afinidades y encontrar amistades. Gracias. И еще один риск неправильного копирования подходов Делеза и Гваттари состоит в том, что в нашу эпоху выражается в способах социоэкономической субъективации того глобального капитализма, при котором мы все живем. Например, выступать за постоянное изменение и видеть изменения как вещь в себе, как ценность в себе, как это делают некоторые предприниматели или коучи сегодня. Или сразу выступать в позиции несогласия с любым человеком и с тем, как он формулирует. Это логика, в которую мы постоянно погружены в современных социальных сетях, где постоянно царствует логика хейтеров, и принцип только то, что я думаю, это правда, и то, что хорошо для меня, это хорошо, а ты дурак. Сегодня, возможно, шизоанализ должен исходить из того, чтобы быть более внимательным, более тщательно продумывать свои действия, стараться выстраивать связи, стараться выстраивать дружбу и в целом подходить к своей деятельности гораздо более аккуратно, гораздо более обдуманно. Спасибо за внимание. Спасибо, Серхио. Gracias. Gracias, Sergio. Gracias. Перед тем, как перейти к нашим размышлениям, вопросам, репликам, то есть дискуссии, я попробую как-то суммировать то, о чем мы говорили, найти что-то общее. Antes de pasar a las réplicas y a la discusión, me gustaría hacer una especie de resumen e intentar encontrar puntos generales en lo que se ha dicho durante las ponencias. Импровизировать так мне без листа довольно непросто, поэтому говорить я буду медленно и, возможно, не очень последовательно, но я попытаюсь быть более внятным. Me es difícil improvisar, así que tal vez hable lento y tal vez en algunos puntos sea incoherente, pero voy a intentar evitarlo y ser lo más consistente y coherente posible. Мне кажется интересным подчеркнуть две группы, две каких-то общих точек соприкосновения между тем, о чем говорили участники сегодня. Me parece interesante subrayar en particular dos grupos de puntos comunes en lo que se ha dicho hoy. Первая группа этих точек пересечения связана с методом, методологией, и она повторялась так или иначе, наверное, в каждом докладе в разной степени, по-разному El преломляла. primero tiene que ver con el método, lo que se enfocó en cada ponencia, aunque bajo ángulos distintos.
Так, в той или иной степени каждый говорил о креативном методе. Así, cada uno en cierto modo hablaba del método creativo. Как, например, Доминик говорил, что необходимо не столько искать источник проблемы, сколько следовать за ее движением. Domenico, por ejemplo, dijo que no debería buscarse el fuente del problema, sino rastrearlo, seguir su movimiento más bien. Или то, что Игорь описал как действия, которые только раздувают этот онтологический пузырь и только способствуют поляризации. O Igor, que describió ciertos aspectos de las burbujas que pueden aumentar la polarización. С другой стороны, это уже методическая тема, которая появлялась раз за разом, это тема релевантности, адекватности методов нашим целям. Por el otro lado, siempre ha surgido una y otra vez el tema de la relevancia de los métodos aplicados a nuestros temas específicos. Серхио говорил о том, что мы используем инструменты, чтобы потом их сжечь. Sergio dijo, por ejemplo, lo de usar las herramientas para luego quemarlas. Или говорил о том, что мы не отказываемся от техник в принципе, но мы отказываемся от одной техники. O también habló de la idea de no rechazar las técnicas como tales, pero sí rechazar una única técnica. И что это значит? Мне кажется, это как раз и значит то, что мы должны использовать инструменты адекватным образом. Да? Когда они нам нужны, мы ими пользуемся, когда они нам не нужны, нам скорее мешают, мы ими не пользуемся. Мы, как плотник, не будет сентиментально привязываться к какой-то стамеске и пользоваться настойчиво только ей, если для его задач нужна вовсе не стамеска. Y esto quiere decir que usamos herramientas en la medida en la cual ellos son adecuados a nuestra tarea. Un carpintero no va a sentir la afición, el apego especial emocional a una herramienta en particular si lo que necesita no es una lima, sino un martillo o al revés. Серхио говорил о вульгарных приложениях шизоанализа в практической деятельности. Sergio habló de aplicaciones vulgares de esquizoanálisis en la actuación práctica. Что также имеет отношение к этой методической проблеме использования адекватных целям методов. Lo que también tiene que ver con este problema de aplicar y utilizar los métodos adecuados para fines adecuados. Например, он поставил довольно интересный вопрос, что если пришел какой-то очень вдохновленный шизоаналитическим проектом пациент или клиент или посетитель, анализант, и он пришел за опытом чего-то кардинально нового, чего-то совсем другого, то, что вот он прочитал в антиэдипе, будет ли полезно следовать его ожиданиям? Полезно ли будет дать ему то, что он от нас хочет? Aquí es interesante el ejemplo citado por Sergio de un paciente muy conocedor del esquizoanálisis que llega para experimentar algo totalmente diferente. Sería en este caso apropiado o no darle esta experiencia tan diferente. И я думаю, что нет, поскольку как бы мы не были воодушевлены таким событием, как бы у нас это не откликалось, как бы мы не хотели дать ему то, что он хочет, то, что и нам это, возможно, нравится, это будет неадекватно целям в данном случае, терапевтическим. Yo creo que la respuesta es no, porque por mucho que estemos inspirados por una posibilidad así, esto sería inadecuado a nuestros fines terapéuticos. В поведенческой медицине или психотерапии, в психологии
Мы работаем с повторением. En la psicoterapia, en la psicología clínica, trabajamos con la repetición. И когда мы начинаем отвечать, следовать ожиданиям, мы буквально помогаем повторению повторяться, хотя повторение в этом не нуждается, оно повторится само совершенно без нашей помощи. Y al hacer así, al seguir los deseos del paciente, ayudamos a la repetición que se repite, aunque no lo necesite, porque ya va a repetirse sin nuestra ayuda. И я думаю, на это можно посмотреть более широко, не только с точки зрения поведенческой медицины, но и с точки зрения социальной, политической и так далее. Не только как на повторение, не столько как на повторение, сколько на упрощение и сложность. Y creo que desde una perspectiva más amplia, ya abordando lo político, lo social, podemos verlo no simplemente como una repetición, sino como una simplificación. Игорь говорил, констатировал процесс упрощения нарративов в тех социальных процессов, которые он наблюдал. Igor, por ejemplo, habló del proceso de simplificación de las narrativas. И можно сказать, что, например, создание концептуальных моделей, как социальная интервенция, это тоже в своем роде путь против этого упрощения, путь к сложности. Y podemos decir que, por ejemplo, la creación de modelos conceptuales puede ser una herramienta para combatir la simplificación y para llegar a crear lo complejo. Создание каких-то новых систем референции. Así como la creación de nuevos sistemas de referencia. Создание разнообразных, увеличение количества потенциальных связей между разными идеями, элементами, практиками, группами. Incremento de vínculos potenciales entre diferentes ideas, prácticas, grupos, etc. Это то, что мы наблюдаем, то, о чем мы можем говорить как применительно к психотерапевтическому кабинету, так и применительно к социально-политическим процессам, социально-политическим интервенциям. Algo sobre que podemos hablar tanto en la práctica psicoanalítica como en referencia a las intervenciones sociales. Часто вещи, как будто, которые кажутся обывателю очень сложными, какие-то сложные, может быть, концептуальные системы, сложные, может быть, социальные отношения, да, то, что какие-то структуры сложные, которые повторяются. Y a menudo los modelos conceptuales o relaciones sociales, las estructuras, en una palabra, que le puedan parecer demasiado complejas a un espectador no lo bastante informado. На самом деле, возможно, такие, на первый взгляд, сложные, очень сложные вещи, это на самом деле, наоборот, результат упрощения. En realidad pueden ser resultado de la simplificación. Окостенения, ликвидации потенциальных новых связей, сокращения референциальных систем и так далее. Osificación, destrucción de vínculos, simplificación, etc. Как сказал в начале Доменико, частотность – это, возможно, на самом деле, возможно, частотность может быть просто стереотипией, если использовать медицинский термин. Como dijo Domenico, la frecuencia puede ser simplemente la estereotipía, utilizando el término médico. И так, да, я вижу, такие я вижу точки пересечения, да, между тем, что говорили сегодня участники. Одно пересекается с другим. Таких, на самом деле, точек можно прочертить гораздо больше, хотя мы говорили о разных дисциплинарных, географических контекстах.
Estos son los puntos Точно. de conexión que yo veo y en realidad podríamos postular más, a pesar de que hemos hablado de diferentes contextos geográficos, políticos, disciplinares, etc. Или, например, когда мы говорим о характеристике группы анкетирования, это тоже идет в русле с этим, потому что это а, релевантный инструмент для предварительной аналитической фазы, который позволяет нам что-то сделать, привести какую-то интервенцию и перейти от этого упрощения к сложности. O, por ejemplo, cuando hablamos de encuestas como una herramienta, resulta ser también una herramienta de simplificación, de poder llegar hacia algo más complejo, adaptando nuestros métodos. Что вы думаете? Давайте перейдем к накопившимся размышлениям, может быть, вопросам, прояснениям и так далее. Не только обращаюсь здесь к докладчикам, тем, кто выступал, но и тот, кто пока еще оставался, сохранял молчание, кто просто нас слушал, я тоже их приглашаю в дискуссии обязательно участвовать. Estimados compañeros, ahora les invito a expresarse sobre lo que acabo de decir o tal vez ofrecer algunas reflexiones suyas, y me refiero tanto a los ponentes como a los que estuvieron escuchando las ponencias. También les invito a participar activamente en la discusión. Э, Да, коллеги, кто хочет высказаться, я думаю, могут просто включить микрофон и начать говорить. Sí, э, por favor, pueden activar el micrófono. Давай я, может быть. Si me permites. Э, Ну, может быть, я могу выступить, так сказать, ну, скажем так, высказать свое мнение. Me gustaría opinar. Можно говорить? ¿Puedo? Можно говорить? ¿Puedo? Sí, sí. Да, это было очень интересная и, не побоюсь этого слова, захватывающая такая встреча, потому что мы наконец-то смогли ну, реально посмотреть в оптике шизоанализа на ситуацию благодаря выступающим. Encuentro ha sido muy interesante, inspirador, y yo incluso me refería a él como apasionante, y me agrada que hemos podido utilizar la óptica de esquizoanálisis para abordar distintos temas que decidieron abordar nuestros ponentes. Поскольку тема очень разнообразная и, как сказал Иннокентий, географически широкая, то сразу трудно все утрамбовать в голове и перейти к каким-нибудь конструктивным как бы предложениям. Como el tema es muy amplio y como bien ha notado Inocenti, geográficamente amplio también, es difícil de cogerlo todo, sintetizarlo para pasar a propuestas concretas. Я хотел бы, ну да, мне было бы интересно узнать, как с точки зрения шизоанализа интерпретируется то, что мы сказали, потому что, ну, это нам это важно с точки зрения позиционирования. Me gustaría saber
cómo desde el punto de vista de esquizoanálisis les parece lo que hemos dicho nosotros, porque en nuestro caso es importante desde el punto de vista de nuestro posicionamiento. Но я понимаю, что для этого тоже нужно время, наверное. И поэтому я понимаю, что наша встреча это не последняя, надеюсь. Sin embargo, entiendo que levantar propuestas requiere tiempo, por eso espero que este encuentro no será el último. А, Скажем так, мне очень понравилось все выступления, потому что они все имеют свою долю практического наполнения. Вот. И естественно, что и психотерапевтические практики, они очень важны, потому что мы не, как я уже говорил, людей нужно лечить от упрощенных картин мира. Так, можно, так сказать, заниматься медицинской герменевтикой, с одной стороны. Me gustaron mucho las intervenciones también porque lo que busco es utilizarlo en práctica clínica. Yo creo que deberíamos curar las personas de la simplificación en una cierta hermenéutica medicinal. Да. И я согласен, что психотерапевтически достаточно важны в общем контексте решения проблемы, ну, так как мы видим, проблемы онтологических пузырей, проблемы дуального мировосприятия, проблемы расколотых и упрощенных нарративов. Y estoy de acuerdo de que los métodos terapéuticos son muy importantes en la resolución de problemas de rupturas sociales, de burbujas ontológicas, tal y como las vemos. Но также важны и общефилософские, общетеоретические вопросы, поскольку нужно, скажем, подняться на метауровень для того, чтобы реально работать с этими явлениями. Pero también son importantes las cuestiones teóricas porque necesitamos, por así decirlo, levantarnos en el nivel meta, el nivel teórico, para trabajar con esas cuestiones. Вот поэтому я с удовольствием, ну, как бы и с признательностью выслушаю реакцию на наше выступление. Потому как бы две стороны одной медали, что называется. Y me gustaría también escuchar, después de agradecer a todos los participantes, escuchar sus opiniones sobre nuestra presentación para, así decirlo, experimentar dos caras de la moneda. Вот поэтому, да, спасибо за интересное общение, и я надеюсь, что мы сейчас можем выслушать, скажем, мнение из-за океана. De nuevo les doy las gracias y estamos listos para escuchar las opiniones del otro lado del océano, para así decirlo. Спасибо. Gracias. Да. Ну, может быть, пока мнение из океана, еще пока мы не услышали, я скажу. Bueno, me permito intervenir también antes de nuestros amigos del otro lado del océano. Для меня очень было важно, что это не было, есть важно, что эта конференция инициативная, не под эгидой какой-то формальной структуры, и сюда пришли те, кто хотели, и были те, кто хотели и хочет работать. Для меня это очень-очень приятно. Второе, что я хотела бы сказать, молчу. Para mí es sumamente importante que este evento, este encuentro, se celebró no bajo el auspicio de alguna organización, sino que fue realmente voluntario, lo que indica que aquí se reunieron las personas que quisieron reunirse.
Второе, ощущение, конечно, чрезвычайного разнообразия и неоднородности нашей компании. Y claro, me encantó también lo variable y lo heterogénea que es nuestra sociedad, nuestro público hoy. И, наверное, не просто подключиться к теме, каждого из нас к теме, поскольку мы слишком разные, и слишком разные подходы, и слишком разные проблемы. То есть нам не просто всем включиться в обсуждение, поскольку мы слишком разные. Claro, representando cada uno de nosotros un abordaje tan distinto de los demás, hablando de un problema tan distinto del de los demás, no es fácil conectarnos y empezar una discusión. И я бы хотела предложить считать нашу сегодняшнюю встречу знакомством. Así que lo que propongo es que consideremos nuestro encuentro de hoy un encuentro introductivo que nos ayudó a conocernos. Пусть то, что мы сказали, как-то там переваривается в головах, в душах наших. И я бы хотела предложить в перспективе сделать несколько научных публикаций, одну или несколько, ну, то есть какие-то научные работы вперед двигаться. Потому что как раз мы очень разные, и в этом и есть, наверное, самый главный потенциал. Para que piensen, para que procesen lo que se ha dicho y tal vez en el futuro me gustaría proponer hacer publicaciones conjuntas, porque como he dicho, somos muy distintos, pero en esto veo un gran potencial de futura cooperación. У меня какие-то мысли возникли в процессе выступлений, но это не вопрос 3 минут или минуты, чтобы обсуждать это. И, может быть, в каких-то переписках или в каких-то частных беседах мы могли бы поговорить, потому что я чувствую, что это такой приоритет качественных методов, как их, ну, и я не очень понимаю, как это использовать применительно к нашим группам. Но сейчас переведите, я дальше сейчас скажу фразу. Sí, una de las cuestiones que me surgió, que han sido muchos, es cómo hacer la cualificación, porque estamos hablando sobre todo de métodos calitativos y lo que no me quedó muy claro es cómo cuantificarlos para pasar a la aplicación para nuestros grupos. Мне показалось, слегка показалось понятным, немного показалось понятным вопрос картографии, потому что я не очень давно читала статью о сборе информации следующим образом. Me pareció muy cercano la cuestión de cartografía porque acabo de leer un artículo donde la información se recogió de la siguiente manera. Людям задавалась тема, и какая-то проблема, тема, и им давалось время, ну, допустим, неделя, месяц, не знаю. И они ходили и везде фотографировали все, что казалось им интересным по этой теме. Se le proponía a los participantes un tema y durante una semana o un mes, cuanto dure el estudio, lo que hacían era ir y tomar las fotos de todo que les parecía concerniente a este tema. То есть как раз вот те самые точки интенсивности, как я думаю, которые обсуждались в картографии. Esto me recuerda los puntos de intensidad. А потом шло обсуждение, делались выставки из этих картин, фотовыставка, фотогалерея. Эти фотографии обсуждались в группах. Потом делался анализ этих фотографий. На основе этого обсуждалось какое-то решение проблем. Luego se pasó a hacer exhibiciones y luego las experiencias en estas exhibiciones se discutían en los grupos. Ну, в общем, я к тому, что я увидела какие-то интересные, понятные мне точки, приложения, и допускаю, что еще очень много точек оказалось непонятных для меня, поэтому я очень надеюсь на перспективу сотрудничества, чтобы вот этот потенциал раскрыть. Спасибо.
Y esto es solo un ejemplo para reflejar la cantidad de puntos de interés que me parecieron relevantes y con esto repito que me interesaría mucho participar en publicaciones conjuntas para tal vez trabajar juntos estos temas y otros también. Gracias. Коллеги? Bueno, Colegas, compañeros. muchas gracias a, a todos y todas, especialmente Gabriel por la organización, pero también a Alexander por la traducción, y a los compañeros Igor, Lola también y Doménico por, por estas presentaciones. Un placer estar acá compartiendo el espacio. Спасибо большое всем участникам, всем организаторам. Габриэль, спасибо большое. Ну, конечно, спасибо и участникам за их презентации. Всем участникам спасибо за перевод. Спасибо, очень приятно быть с вами и делиться в этом общем пространстве своими идеями. Pienso que, en efecto, como dijeron Lola e Igor, esto puede ser un encuentro introductorio para futuros encuentros, y quizás en lo sucesivo, en lo próximo, podamos trabajar sobre temáticas más acotadas, por ejemplo, enfocarnos o específicamente en lo clínico o específicamente en el arte o específicamente en lo político-social, por ejemplo, la guerra. Я совершенно согласен и с Лолой, и с Игорем, что это скорее было такое вводное мероприятие, и я тоже очень поддерживаю идею наших последующих встреч. И в качестве предложения мне казалось бы интересным на будущих встречах немножко, может быть, сузить или конкретизировать тематику, чтобы говорить, например, конкретно об искусстве, конкретно о клинической практике, может быть, конкретно о политике, может быть, конкретно о войне, для того, чтобы как-то организовать тематику в общем направлении. Creo que Doménico tiene incluso quizás más trabajado que yo la cuestión de la psicología política, y con Doménico hemos compartido espacios. Él ha venido a Buenos Aires, por ejemplo, para hablar de lo que son las estrategias de psicología política, lo que son las estrategias a nivel de medios de comunicación, y el tipo de deseo, interés y códigos que mueven las nuevas derechas en ascenso en todo el mundo, pero especialmente en nuestra región latinoamericana sur. С Доменико, который специалист по политической психологии, мы в частности очень много обсуждали как раз вопросы, связанные именно с этой областью, в частности о том, как СМИ выстраивают при помощи желания, при помощи интерпретации те нарративы, которые, в частности, говорят о или способствуют подъему праворадикальных идеологий в нашем регионе. Así que bueno, no sé si vos, Doménico, querés agregar algo al respecto. Доминика, может быть, вы что-то хотите добавить? Bueno, solo quiero agradecer la invitación, la participación. Creo que fue una jornada muy rica para todos y para nosotros de Sudamérica. Fue increíble escuchar el trabajo de ustedes. Я хотел бы поблагодарить организаторов. Я считаю, что это было очень богатое на идеи мероприятие, и нам со своей стороны, как представителю Латинской Америки, было очень интересно послушать ваши взгляды на проблему. Y esta línea de trabajo colectivo, de discusiones, publicaciones, creo que es excelente para nuestra internacionalización y creación de un grupo de pensamiento transnacional. И идея научных общих публикаций, я ее всецело поддерживаю. Я думаю, что это очень хороший фундамент для формирования такой группы мыслителей международного уровня. Porque como el esquizoanálisis está más
cerca de una filosofía, creo que es un territorio muy fértil para que podamos crear más herramientas conceptuales, métodos de intervención, métodos clínicos, otros conceptos. Entonces, este nuestro agenciamiento, nuestro ensamblaje colectivo está muy bueno. И я думаю, что поскольку шизоанализ сам по себе близок к философии, такая коллективная философская работа может создать плодотворную почву для выработки новых концептуальных моделей, для выработки методов их применения клинической практики и так далее, и так далее. Y esta idea de Sergio, de pensarnos la guerra, las distopías, los futuros conflictos y también el problema del clima, del calentamiento global, creo que son temas muy importantes para nuestro futuro. Bueno, pero quiero agradecer a todos y me dispongo a continuar el grupo. И я думаю, что то, что упомянул Серхио, возможность в дальнейшем обратиться к проблемам войн, к проблемам таких глобальных вызовов, как глобальное потепление, это тоже очень интересная идея. Ну, еще раз хотел поблагодарить всех присутствующих и еще раз выразить свою готовность к будущей совместной работе. Доменико говорил о теме будущего, сказал о теме будущего. Domenico habló sobre el futuro. И я думаю, тема будущего – это очень неплохая такая спонтанная находка, чтобы как-то характеризовать то общее, что нас связывает, да, нашу общую цель. Yo creo que precisamente esta idea del futuro puede ser un hallazgo espontáneo que nos ayuda a señalar o subrayar lo común que tenemos y establecer una meta común. Лола сказала, что мы все очень разные, действительно, все люди очень разные. Это нормально, так оно и есть. Lola ha dicho que somos muy diferentes y es normal, cada persona es diferente de cada otra. Ну, я думаю, сегодня это было... Мы собрались вместе, и мы пережили не тот опыт, что мы такие все разные, как будто говорим на разных языках, а мне кажется, что речь идет о том, что у нас, да, есть разные инструменты, один, у другого другой, но при этом мы все собраны общей целью, которую можно так емко суммировать, охарактеризовать как будущее. Sin embargo, creo que lo que hemos visto y lo que hemos experimentado es que en realidad cada uno de nosotros posee herramientas que pueden ser útiles para los demás, que tenemos mucho que compartir y que en particular podremos aplicar nuestras herramientas y puntos de congruencia para hablar de un tema tan actual como es el futuro. И мне кажется, это хорошее основание для международной группы или для семинара, да, не только общий какой-то интеллектуальный интерес или наличие каких-то разных самых интересных тем, вроде как анализ искусства или и политика, или война, но да, общая какая-то глобальная цель, как будущее. Lo veo como una base excepcional para la creación de un grupo, lo que se propuso aquí, para no simplemente hablar de diferentes temas, como puede ser la guerra, como puede ser los desafíos globales, sino hacer esto teniendo en cuenta una meta común. И, конечно, у этого могут быть самые разные публикации, федический семинар, что-то еще. Puede materializarse en formas distintas, como las publicaciones conjuntas, un seminario regular o algo así. Я потерял нить. Y me perdí un poquito. Me parece excelente, Gabriel, me parece excelente. Creo que es una buena idea y sin duda podemos podemos construir esa meta común quizás, ¿no? Como si seguimos
si volvemos a encontrarnos y buscar algunos otros puntos de contacto, podemos construir esa meta común. Мне идея общей цели видится восхитительной, и я думаю, что дальнейшие встречи действительно могут послужить